Ну что, я уже взлетел. Сегодня опять в склон. Ветер хороший, учебный, не сильный. Отлично лечу. Настроение отличное, хорошее. Вижу 800 ступеней. Мне можно до 800 слетать ступеней? Вот в этих местах я еще не бывал. Обалдеть, обалдеть. Вы только посмотрите. Хорошего вам дня, приходите на полеты. Оу, класс, класс. 800 ступеней, я дошел до них. Дошел. Сейчас сделаем разворот. Сейчас приподымет. Вот они подо мной, 800 ступеней. Я делаю разворот. Активненько делаю разворот. Вау, вот это виды. Вот это, ребята, виды. Отлично, отлично. Сегодня день прекрасный. Вот с этой высоты, ну даже, конечно, выше, я буду прыгать бейс. Oh yeah. Look at this, look at this. Так, второй раз подхожу к ступеням. Второй раз подхожу. Отлично. Ветер на усиление не идет. Стабильно. Класс. Здесь хорошенько поднимает. Сейчас скоро буду делать разворот. Немного ногами. Опа, опа. Теперь я понимаю, почему балансборд важен здесь. Чувство равновесия. Отлично, отлично. Люди спускаются к воде покупаться. Но я тоже, наверное, сегодня схожу покупаюсь после полетов. Усиление, но я тоже сейчас пойду на массажечку. Ничего страшного, сейчас вот пройдемся и сядем. Усиление нормально, сейчас будем доходить.
Нифига он там подусилился, прям чувствуется.